So today is a very important day in the Vaishnav calendar. Сегодня очень важный день в ведическом календаре. It is called, today is called Advaita Saptami. Сегодня называется Advaita Saptami. Saptami means the seventh day of the lunar cycle, the cycle of the moon. Саптами – это седьмой день лунного цикла. And it is the birthday of an avatar, incarnation of Lord Shiva, named Advaita Acharya. Сегодня день явления Шива-аватара, которого зовут Адвайта Ачарья. So, the glories of this day are somewhat esoteric. И слава этого дня эзотерическая. But we'll try to give some idea of the glory of this day in a very practical way, which will have some teachings, some practical guidance for us in our spiritual life. Значимость этого дня очень эзотерическая, но мы попробуем объяснить это простым языком, понятным, объяснить, насколько, как это актуально в нашей практической повседневной жизни. So, first of all, I think that when persons come from all over the world to India, когда люди со всего мира приезжают в Индию, and they see many different paintings and statues of different gods, и повсюду в Индии они видят разные изображения, статуи разных богов, then they become really confused. То люди становятся сбиты с толку. They see Krishna. В одном месте они видят Кришну. Лакшми. Где-то Лакшми. Нараян. Нараяну. Ганеш. Ганешу. Шива. Шиву. Дурга. Кали. Дургу. Разные проявления ее. Кали. And if you ask someone, some of the people here in India, what can you explain, who is this personality, and so on, then you may become even more confused, because most of the people here in India are also confused. Is it true? He's an Indian person. Is it true? Yeah. He's saying also. Объяснить вам об этих разных ипостасях и формах божественности, они вряд ли вам смогут объяснить, что это, потому что они таким же образом сбиты с толку, может даже еще больше, чем вы сами. И вот это подтверждается местными жителями нашими. So there's a lot of confusion, because different persons give different opinions. То есть существует много неразберихи в этом пантеоне индийских богов, потому что разные личности выдвигают разные идеи. So this is the festival of Vedic culture. Vedic culture is the original mother culture of India. In fact, it is the mother culture of the whole world. И так как мы с вами участвуем в фестивале ведическая культура является колыбелью культуры не только Индии, на самом деле всего мира. The Indian languages, Hindi, Bengali, Punjabi, Gujarati, they all come from Sanskrit. Все индийские языки происходят из санскрита. And the English language, Russian language, French, German, Italian, Latin, Greek, all come also from Sanskrit. И таким же образом, русский, французский, немецкий, итальянский языки, они тоже все происходят из санскрита. That's why this entire group of languages is called Indo-European roots. Поэтому все эти языки относятся к категории индоевропейских. So the Vedic culture, the Sanskrit culture, is the mother culture of the whole planet. It's for all of us. Ведическая культура — это наша культура, то есть это культура. Древняя культура всей планеты. So the Vedas describe exactly what is the position of the various devatas or the various gods. И Веды очень подробно излагают эту иерархию этого пантеона индийских богов. All the various devatas, they're called devatas, all are to be respected by us. Эти божественные личности называются деваты. But you should know, они все занимают гораздо более возвышенное положение, чем мы люди. That there is a hierarchy. Но существует иерархия. Just as in a government you have the prime minister or the president, and then below him then you have the other finance minister, education minister, and so on. And so the government has a hierarchical structure. В любой правительственной структуре, будь то правительство или какая-то меньшая социальная структура, у вас всегда есть иерархия. И будет кто-то на самой верхушке, главный там президент, потом будет премьер-министр, разные чиновники, министры, советники и так далее. So the origin, the godhead, the fountainhead of all the devatas, Ete Chansa Kala Pungsa Krishna Stu Bhagavan Swayam.
That is the beautiful form of Krishna. Прекрасный Кришна является изначальным Господа. From Sri Krishna has come Narayan. Он источник всех ипостасей божественных. Из него исходит Нараяна. Вишну. Вишну. And when Vishnu wants to create the material universe. И когда Вишну хочет сотворить материальную вселенную, then he has a special form, and that is called Shiva. Он принимает особый облик, и это уже есть Шива. Because the transcendental personality of Godhead is completely transcendental. He never touches the material energy. Потому что Господь Шри Кришна и его ближайшие ипостаси, он трансцендентен. Он никогда не вступает в контакт с материальной энергией. So the Shakti of Lord Shiva is Durga. Шакти Господа Шивы – это Дурга. And she is essentially Mother Nature. То есть мы ее называем на Западе Мать Природа. So it is said, Sristi Stiti Pralaya Sadhana Shakti Eka Chayeva Yasya Bhuvanani Bibharti Durga. Who is Durga? Just as the Supreme Lord is performing His beautiful pastimes in the spiritual world, He has a Shakti, which is like a shadow of the spiritual world. And that shadow Shakti is the Shakti that makes the material world, that is Durga. Господь вечно пребывает в духовном измерении, в духовном плане существования в своей обители. У него там он взаимодействует с своей духовной энергией. У внутренней духовной энергии Господа есть тень. И вот эта тень – это материальная иллюзорная энергия, которая правит в этом мире. So the transcendental world is eternal. Трансцендентный мир, он вечен. But this world is a world of shadows. А наш мир – это мир теней. Everything is coming and disappearing again. Тут все появляется, рождается, потом умирает. You know, India, they had a very great empire. Индия – это была великая империя. But where is it now? Где теперь эта империя? Where is the empire of Alexander the Great? Где империя Александра Великого? Where is the empire of the Roman Empire? Где Римская империя теперь? All these empires come and go like smoke. Все эти империи появлялись и потом исчезали как дым. So this physical plane is only the shadow of the eternal truth, but not the eternal truth itself. Поэтому этот бренный план существования – это всего лишь такое отражение, тень, отражение высшей реальности духовного мира. So Durga is the Shakti who manifests the bubbles in this material ocean. И Дурга – это Шакти, которая управляет материальным миром. Тут все вот эти пузырьки проявляются. And just as a woman cannot give birth to, she cannot create without the association of a man, of the male. So Durga, the material energy, she creates by the inspiration of the male personality Shiva. То есть подобно тому, как женщина этого мира не может создать ребенка без участия, соучастия мужчины, аналогичным образом Дурга нуждается в помощи Господа Шивы, чтобы создать, чтобы разрастать это творение. So is Shiva God or not? Поэтому является ли Шива Богом или нет? Yes, he is God, who creates this world, but not the supreme transcendental Lord, origin of all the devatas. Он Господь в контексте этого мира, потому что он заведует этим творением, но он не занимает наивысшее положение. So in regard to Lord Shiva, it is stated in the Brahma Sanhita, Chiramyata Dadivakare Vishesha Yogat Sanjayate Nahitata Pritakhastiye Toho Yashambudam Apitata Samupaitikariyad Govindam Adipurusham Tamaham Bhajami. If you have some milk and it is touched by something sour like tamarind, then the milk transforms and becomes yogurt. Подобно тому, как из молока вы можете сделать йогурт, если вы добавите что-то кислое в молоко, например, тамаринд или что-то. So, yogurt is nothing but milk. Йогурт – это не что иное, как молоко. But still there's a difference between milk and yogurt. Но все же существует четкая разница между молоком и йогуртом. From milk you can make yogurt, but if you have yogurt, you can't make milk from it. Из молока вы можете сделать йогурт, но из йогурта вы молоко уже не сделаете. So in the same way, is Shiva God? Yes, he's God. И таким же образом, отвечая на вопрос, является ли Шива Господом, можно ответить да. But he is compared to yogurt. Бог, но как йогурт? In other words, he's a special transformation of the Supreme Lord Sri Krishna for the sake of the material creation. Это особая ипостась, трансформация изначального Господа, который именно заведует материальным творением.
So he is also full of devotion to Krishna. Он тоже преисполнен любви и преданности к Кришне. So he appears in this Kali Yuga on this day. И в этот век Кали он приходит в мир в этот день. In the form of Advaita Acharya. В облике Адвайты Ачарьи. Advaita Acharya was living in a place called Shantipur, the village of peace. Адвайта Ачарья жил в деревне, которая называется Шантипур, деревня умиротворения. At that time, there was a great devotee living in Vrindavan. В то время во Вриндаване жил один великий преданный Господь, named Madhavendra Puri. Которого звали Мадхавендра Пури. He was completely mad in love for Krishna. Он был полностью поглощен любовью к Кришне. Sometimes Krishna used to come to him. Иногда Кришна навещал его. He never used to do any work, he was only chanting all the time. Мадхавендра Пури ничего не делал, кроме служения Господу. Он постоянно повторял его святые имена, молился. He didn't even beg for any food or drink. Он даже не просил ни еды, ни воды ни у кого. One day, his name is Madhavendra Puri, he was chanting the holy names, and a little boy came to him and said, "Hey, Baba, why are you fasting? In my village, no one fasts." Однажды Мадхавендра Пури сидел, повторял святые имена, и к нему подошел мальчик и сказал: "Дядя, вы почему поститесь? В моей деревне никто не постится." You don't even go to beg. So the ladies of the village have sent me with this pot of milk for you. Местные жители заметили, что вы даже не собираете подаяние, не просите ничего поесть, поэтому они попросили, делегировали мне принести вот это молоко вам. He was wondering, who is this beautiful boy? Мадхавендра Пури посмотрел на этого красивого мальчика, подумал, какой он удивительный. And afterwards he realized, Krishna himself came. Уже гораздо позже он понял, что это был сам Кришна. So one day, Krishna told him, "My body is very hot. I want some cooling sandalwood paste." Однажды Кришна сказал ему: "Мне жарко. Я хочу, чтобы ты мне принес сандаловой пасты." But this chandan, this cooling sandalwood paste, is only available in the south of India. You'll have to go to Jagannath Puri. It was about nearly 2,000 kilometers away. Но качественное сандаловое дерево вот это доступно только в Южной Индии, это много километров от Вриндавана. And he was very old. Километров. Мадхавендра Пури уже был в достаточно преклонном возрасте. But still he has so much love that he set out on foot walking there. Но все же движимой любовью к Господу, желая услужить ему и раздобыть вот эту сандаловую пасту для него, он пешком отправился на юг. And on the way, as he was traveling to the Jagannath Puri in the south, he came to the village of Shantipur, where Advaita Acharya lived. И по пути в Джаганнатхапури, куда он направлялся, он навестил эту деревню, в которой жил Адвайта Ачарья, в деревне Шантипур. So when Advaita Acharya saw him, he was very astonished. Когда Адвайта Ачарья увидел Мадхавендра Пури, он был потрясен. He used to cry. Мадхавендра Пури все время рыдал. Ай дина даядранатахе матхуранатха калдавалокшасе ридеям твам малока катарам дайта брахмати ким каромьяхам. The meaning is this, that although his physical body was in this world, when he was chanting, he would go into trance and see the beautiful eternal pastimes of Krishna in the spiritual world. Секрет был следующим. Несмотря на то, что Мадхавендра Пури жил в этом мире, когда он погружался в медитацию на имена Господа, он переносился на духовный план бытия. And in his trance he saw a pastime that once Krishna went away from Vrindavan to another place, Mathura. В медитационном самадхи трансе он увидел лилу Господа, что Кришна уезжает в Матхуру из Вриндавана. And Radha, the goddess of love, when Krishna left, she was feeling so much separation from him. Его возлюбленная богиня любви Радха испытывала неописуемую разлуку после того, как Кришна покинул Вриндаван. And she would roll on the ground and weep, "Krishna, Krishna, please come back." Вся покрытая слезами, она каталась по земле, рыдая: "Кришна, Кришна, вернись ко мне." And her love was so powerful that even though Krishna had left, sometimes she would see that he was there, and then he would disappear again. Ее любовь была настолько сильной, что несмотря на то, что Кришна был очень далеко от нее, на далеком расстоянии, она периодически видела, как он появлялся рядом с ней и снова исчезал. Because this is the miracle of prema, the miracle of divine love. В этом заключается чудо, чудотворное свойство настоящей духовной любви, премы. That if your eyes are smeared with the ointment of love, then you can see Krishna. Если ваши глаза умощены бальзамом любви, вы сможете узреть Верховного Господа Кришну. So Madhavendra Puri, he was completely absorbed in love for Krishna. Мадхавендра Пури горел любовью к Кришне. So Advaita Acharya, he was young at that time, and seeing his love, he thought, "This is my guru."
И когда Адвайта Ачарья, в то время, будучи еще юным, увидел Мадхавендра Пури, он решил, это мой духовный учитель. So, Advaita Charya asked him, О, Махарадж, please accept me as your disciple. И Адвайта Ачарья попросил Мадхавендру Пури, О, Махарадж, пожалуйста, позвольте мне стать вашим учеником. And very kindly, Srila Madhavendra Puri gave him initiation. И очень милостиво Мадхавендра Пури дал духовное посвящение Адвайте Ачарье. And gave him the most beautiful mantra which bestows love for Krishna. И дал ему особую мантру, которая обладает свойством поселить в сердце любовь к Кришне. Hey Krishna, Hey Krishna, Krishna Krishna, Hey Hari, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. So Advaita Acharya, in his life, sir. Advaita Acharya, in his life, by his own example, he showed us the importance of accepting a guru. И своим личным примером Адвайта Ачарья показал нам всем значимость и необходимость принятия духовного учителя. Though he is incarnation of Shiva himself. Он инкарнация самого Господа Шивы на земле. So, but still, he accepted a guru to set example to all of us. Но все же, чтобы подать пример всем нам, он принял авторитет духовного учителя. And what kind of guru? И какого гуру? Not a guru of gymnastics. Не просто гуру гимнастики какой-то. He didn't say, can you teach me how to stand on my head? Он не попросил его, обучите меня стоять на голове. And do the lotus position. И сесть в лотос. So, he wanted a guru who was perfect. Perfect guru means one who has love for God. Because that's the goal of life. Он хотел совершенного гуру, идеального того, кто обладает любовью к Богу, потому что любовь к Богу является целью, смыслом существования. So it is said in Shastra, Kiba Vipa Kiba Nyasi Sudra Kaninai, Yei Krishna Tattva Veta Sei Guru Hai. One may be a Brahmin, one may be a sannyasi or householder or from a laborer even. But if someone has realization of Krishna, then that person is called Guru. В ведических писаниях говорится, что неважно, из какого, какой социальный статус занимает человек, какое у него семейное положение, если он любит Кришну и осознал Кришну, он достоин того, чтобы стать гуру всего мира. So Advaita Acharya, he was looking at the people of the world and noticing that they were not interested in God. Адвайта Ачарья был очень удручен положением в мире его современников. Он замечал, что в людях совершенно отсутствует интерес к духовной жизни, к Богу. And he was thinking, it's very easy to make a great empire. И он думал, создать великую империю это очень легко. It's very easy to collect millions and millions of dollars. И насобирать миллионы долларов тоже это простая задача. But to turn one soul who is absorbed in illusion, Maya, towards Krishna and inspire them to love God. This is very difficult. Но самое трудное это вырвать одну душу, одну дживу из оков Майи и заинтересовать эту душу в Боге. Вот это непомерная задача. So he thought that only if Krishna himself will appear again in this world, he will be able to inspire everyone to chant the holy names and attain love for Krishna. Адвайта Ачарья мечтал, он думал, если бы сам Верховный Господь Шри Кришна снова снизошел в этот мир, то он бы всех вдохновил тогда повторять его имена и полюбить его. So he began to do puja worship every day and loudly call, Krishna! Адвайта Ачарья каждый день совершал пуджу и громко звал Кришну. Now, this is a very important point. Вот это важная идея. Has anyone here ever heard of or read the Bhagavad Gita? Кто-нибудь из присутствующих когда-то слышал или читал Bhagavad Gita? Okay, so most of you have heard of Bhagavad Gita. Большинство из вас слышали хотя бы о Bhagavad Gita. So there in chapter 4, Sri Krishna said, Yada yada hi dharmasya glanir bhavati bharata abhyutanam vadamasya tadatmanam srijamyaham paritranaya sadhunam vinashaya cha duskritam dharma samsthapanataya sambhavami yuge yuge. В
4 главе Бхагавад-гиты Кришна говорит. The meaning is that when religious principles are declining and people are becoming more and more materialistic, then I myself appear in this world. Yuga, yuga means yuga after yuga. That means in each yuga, in each age, I appear. Кришна говорит, что когда религиозность, праведность приходят в упадок, люди становятся более деградированными и материалистичными, и я сам прихожу в мир из юги в югу. So the previous, according to the astrological calculation, the previous yuga, the previous age was called Dwarpa Yuga. Мы сейчас живем в соответствии с ведическими астрологическими подсчетами, мы живем в Кали-югу, до нас был век Двапара-юг. So, see, Krishna appeared in that age just more, just over 5,000 years ago. Это приблизительно 5000 лет тому назад Кришна был на земле. But in Gita he's saying, yuga, yuga, in every age I appear. Но в Гите он говорит, что в каждый век я прихожу на землю. So now it is the called the Kali-yuga. Сейчас мы живем в цикле времени, макроцикле, который называется Кали-юга. The age of Kali. Век Кали. Kali means quarreling. Кали это ссоры. At the drop of a hat, people begin to fight with each other. Очень людей легко рассорить. Люди начинают ссорить прямо ссориться ни из-за чего на ровном месте. Conflicts even go on between son and father, between brothers, between families, between the communities and between nations. On all levels, there's quarrel and conflict. Сейчас постоянно наблюдаются конфликты на всех уровнях, на микроуровнях личных отношений, там между отцом и сыном, между женой и мужем, между родителями и детьми, между соседями, между районами, между странами и вообще как на всей планете постоянно всякие идут конфликты. But in Bhagavad Gita, see, Krishna said, in every age I come. That means that Krishna appears in this Kali Yuga. Но так как Кришна объясняет Бхагавад Гите, что он приходит на землю в каждый век, то значит он должен прийти в Кали Югу тоже. So, did he come yet or not? Значит, приходил ли он уже на землю сейчас? Who are the candidates? Или нет? Какие у нас есть кандидаты на? Is it you? Это может кто-то из вас? Is it me? No. Может это я? Нет. So in the Srimad Bhagavatam, there it is said, Krishna Vanam Tusha Krishnam Sango Pangasta Parshadam Yagyai Sankirtana Praya Yajantihi Sumedha Saha. In the age of Kali, Krishna appears with a golden complexion and he causes everyone to sing and dance, chanting the names Krishna, Krishna. В Ведах говорится, что в век Кали Кришна приходит в золотом облике и побуждает всех воспевать его имена, повторять Кришна, Кришна. So that incarnation of Krishna appeared 500 years ago in Navadvip. И вот эта инкарнация Кришны, эта ипостась Кришны, появилась на земле в Навадвипе около 500 лет тому назад. If you look the history, this is my guru and his guru and his guru, and it goes back 5,000 years to Krishna. На этом плакате изображены представители нашей традиции, вот мой учитель, его учитель, его учитель, то есть до самого Кришны. So here you can see 500 years ago in our parampara, there is Sri Chaitanya Mahaprabhu. И вот вы видите Чайтанья Махапрабху в нашей гуру парампаре, цепи ученической преемственности. And he traveled all over India and inspired this movement that you see, playing mridangas and everyone dancing. Haribo, Haribo. Странствовал по всей Индии, вдохновил людей на вот это движение санкиртан, то, что вы видите, это воспевание святых имен, танцы, игра на барабанах, на караталах. And now we see in the history of his disciples and their disciples and their disciples, they have spread the sankirtan, the chanting of kirtan, all throughout the whole world. Его последователи, ученики, ученики, ученики его учеников, они разнесли вот это движение, эту миссию воспевания имен Господа по всей планете. So now you can see all over the world kirtans are going on everywhere. Во всем мире вы сейчас видите киртаны повсюду. But what was the cause? The incarnation of Sri Chaitanya Mahaprabhu, Krishna, in this age of Kali. Но основателем киртана был сам Господь Шри Кришна в этой ипостаси, золотой ипостаси Господа Чайтанья Махапрабху, который пришел на землю 500 лет тому назад. But why did Sri Chaitanya Mahaprabhu appear 500 years ago? Because Advaita Acharya was calling him. And it's his birthday today. So this is the significance of today in the Vedic culture. Чайтанья Махапрабху на эту землю, потому что его постоянно призывал Адвайта Ачарья, чей день рождения мы празднуем сегодня. So one day, Sri Chaitanya Mahaprabhu was in Navadvip.
Однажды Шри Чайтанья Махапрабху жил в Навадвипе. And he's always acting that in the mood of a devotee of Krishna. Though he's Krishna himself, he's teaching us by his own example. Будучи Богом, он всегда скрывал свою божественность большей части. Он вел себя как преданный Господа. But one day he went up to the altar where the deities of Krishna were, the Shalagram Shila, and he pushed all the Shalagram Shilas aside and he sat on the altar. And he revealed, actually I am Krishna. То есть он всегда скрывал свою божественность от всех. Но однажды он подошел к алтарю, где стояли все божества, Шалаграма Шилы, отодвинул их всех, сел на алтарь и провозгласил, что я Верховный Господь. And he was giving blessings to everyone. И стал являть мистическую лилу, он давал благословения всем присутствующим. So then they called Сатимата. Тогда, and said, oh, give your blessings to Сатимата. Тогда к нему призвали Шачимату и попросили, теперь дай благословение маме Шачи. And Mahaprabhu said, no. Mahaprabhu сказал, нет. So why not? You are giving your blessings to everyone. Why you not give to Сатимата? Как ты даешь благословение всем подряд тут присутствующим? Почему ты отказываешься благословить маму Шачи? Said, because she has made an offense to Адвайта Ачарья. Mahaprabhu сказал, потому что она оскорбила Адвайту Ачарью. Some years before, Advaita Acharya had a Sanskrit school. And he was teaching Sanskrit and teaching the Bhagavad Gita and Bhagavad Puran. So many people, you can go to many classes on Bhagavad Gita, but they don't tell the actual message of Gita. Есть очень много учителей Бхагавад-гиты, но, к сожалению, они редко излагают ее, как она есть. То есть редко они повторяют дословно правильное послание намерения Кришны. They try to extract some metaphorical meaning. Все пытаются извлечь какой-то метафорический, аллегорический смысл. Oh, Bhagavad-gita is spoken on a chariot. Что Бхагавад-гита произнесена на колеснице. And the chariot is your body. Колесница — это ваше тело. And Arjuna is your intelligence. Arjuna — это ваш интеллект. And he is receiving instruction from Krishna, who is Atma, you. А получает наставление от Кришны, который like это Атма, то есть это вы. Some strange twisting. То есть все время что-то переворачивается, там и искажается. But the message of Bhagavad Gita is Mama Ivangso Jivaloke Jiva Bhuta Sanatana. Krishna said, all the souls, they are not me. They are my minute atomic expansions. And we have a relationship of love with each other. Он объясняет, что эти души, это не я, это мои крошечные частички, и нас связывают узы любви. Control. This is adult hours now. Контролируйте ребеночка, пожалуйста. So Advaita Acharya, he used to explain the pure devotional meaning of Bhagavad Gita. Адвайта Ачарья преподносил Гиту, как она есть, то есть он выражал и объяснял ее истинный, глубокий смысл любви. The message of Gita is divine love. То есть божественная любовь — это суть Бхагавад Гиты. Between the soul and the Supreme Lord, who is the origin of all existence. Любовь между индивидуальной душой и Верховным Господом, который является источником всего бытия. Not like just a random love for anything. А не просто какая-то вот любовь. Between physical bodies or something like that. Плотью и плотью. So, Advaita Acharya was speaking this, and Chaitanya Mahaprabhu's elder brother Vishwaroop, he was a boy, he was about 16 years old, and he used to come and listen to the teachings of Krishna from Gita from Advaita Acharya. И старший брат Чайтанья Махапрабху приходил на уроки Бхагавад-гиты Адвайты Ачарьи и слушал его. So, by listening to the message of Krishna, that young boy realized, oh, this external world is only appearance. И он настолько проникся этими трансцендентными наставлениями, посланием Кришны, что он понял, что это мир, это он тленный, он временный. It is illusory. Это иллюзорное существование. We have to see through that and see what is behind it. Что нужно увидеть сквозь иллюзорную завесу и понять реальность происходящего. Actually, if you want to make a summary of what is the modern Zeitgeist, the mood of modernity. Если бы вы хотели подытожить современное мировоззрение, then we can say it is fascination with appearances. То можно его описать как предвзятость с внешним видом, с внешними формами. In hundreds of years ago, in medieval times, whether it was India or whether it was in Europe, people were very suspicious of the appearance of things. They tried to see behind it. То сейчас в современности мы страдаем предвзятостью и любованием внешним, а в средневековье, будь то в Индии или в Европе или в других странах, все с подозрением относились к внешним формам.
They knew if something looks very good and very attractive, then but what will be the result of it trying to enjoy this? In the long run, where will it take me? То есть люди размышляли, они говорят, выглядит очень заманчиво, это очень хочется, но к чему приведет меня наслаждение вот этим объектом? Will my soul become contaminated by this activity, or will I be purified? То есть люди думали, это полезно для моего духовного развития, эта деятельность, или этот поступок, или это опасно? But as the peoples in modern time, as their consciousness becomes more and more contracted, more and more narrow, they don't see behind things, they're obsessed only with appearance. Но сейчас у людей сознание стало настолько сжатым, каким-то сокращенным, что люди не могут копнуть глубже, они только видят вот внешнее. If you have good makeup and good photographs on Snapchat and Instagram, then you are good. Что сейчас важно? Красивая помада, красивые селфи там в Инстаграме выложены, и все думают, ну она хорошая, значит, вот красивая такая. But civilization cannot be maintained by just enjoying right now in the present. People have to make sacrifices in their life. Otherwise, civilization falls apart. Таким поведением, фривольным, цивилизацию не поддержать. Цивилизация тут же распадется, потому что, чтобы поддерживать цивилизацию, необходимо жертвовать чем-то, трудиться. So when the consciousness expands fully, then you really see, oh, this appearance of the world that looks very attractive and calling us all the time, enjoy, enjoy. This is like a fire, and you are like a moth. And when the moth sees the fire, psh, oh, very nice enjoyment. He flies into the flame and he's ruined. Это внешнее, все это как афиша, это как язычок пламени, который завлекает мотылька. Подлети ко мне. Мотылек мчится туда, к этому пламени, и сгорает в нем. We are spiritual beings. Мы по природе духовные. We are not meant to live like animals, only looking to taste and eat and have sex. Мы не животные, наше дело не просто вот вступать в плотские интимные отношения с кем попало, кушать, спать, пить, курить. This leads to just more and more heavy karma. Что это влечет за собой все больше и больше накопления кармических реакций. But by practicing our sadhana, praying, meditating every day under the guidance of Guru, we can fully transcend this world in this life. Возвыситься над планом материи возможно только если мы занимаемся серьезно духовной практикой под руководством духовного учителя, каждый день выделяем время нашему духовному and развитию. Experience the transcendental eternal bliss that we're looking for in the gross dead material objects. И познать истинную радость и ту любовь, которую мы повсюду ищем тут, в неправильных местах, но ее тут нет. Это любовь и вот это счастье, они существуют на вечном плане существования. So by hearing the Bhagavad Gita from Advaita Acharya, that young boy Vishwarup, when he was 16, 17, then he realized, oh, this is Maya. I don't want to become entangled. His parents were just arranging for his marriage. И Вишваруп, старший брат Чайтаньи Махапрабху, вот так наслушавшись наставления Адвайты Ачарьи, изучая Бхагавад Гиту, он понял реальность этого бытия. Ему было около 17 лет, в это время родители уже планировали его там помолвку с красивой девушкой. So one day in the middle of the night, young Vishwarup, when he was only 17, he just disappeared. И однажды ночью он просто исчез из дома. Он убежал из дома. And became a sadhu, sannyasi. И стал монахом, и стал странствовать повсюду, как отшельник. And his family never saw him again. И с тех пор его семья уже никогда не видела больше. So because of this, his mother Sachimata was very upset. Из-за вот этого события его мама Шачи очень расстроилась и как-то... She didn't say anything to anyone. Она ничего не сказала никому вслух. But she was thinking in her mind, oh, this Advaita. Но про себя она винила Адвайту Ачарью в том, что произошло, что ее сын стал монахом и... Because he was explaining the philosophy of Vedas to my son, this is why he has left. То есть она не осмелилась озвучить эти мысли, но внутри вот навсегда у нее осталась эта горечь, что это вина Адвайты Ачарьи за то, зачем он рассказывал вот эти ведические мудрости моему сыну. Advaita means no dvaita, no duality. Адвайта означает двайта это дуальное, а это не дуальный. Not two. But she was thinking, our family was one, but now my son has left. So his name should not be Advaita, it should be Dvaita. И она думала, надо его Двайтой прозвать, потому что семья у меня была единая, сплоченная, теперь она раскололась, это из-за него все. So no one knew this, because she was only thinking it. Это были лишь ее мысли, никто об этом не знал, что вот так она была расстроена на Адвайту Ачарью. But Krishna is omniscient, he knows everything. So in the form of Chaitanya Mahaprabhu said, I am not going to give love to Sachi,
Because she had this thought about Advaita Charya. Но от Господа ничего не скроешь, Кришна всеведущий. И сейчас Кришна пришел на землю в облике Чайтаньи Махапрабху. Он сказал, я не буду награждать ее духовной любовью, пока она не извинится перед Адвайтой Чарьей. Unless you bow down to him and take the dust from his feet on her head, then I'll not forgive her. Я ее прощу только когда она поклонится Адвайте Ачарье, коснется его стоп и осветит свою голову пылью с его ног. But then Advaita Charya, he was horrified. Адвайта Ачарья услышал эти слова, он так засмущался. He thought, Supreme Lord comes to this world in many avatars. Он просто ужаснулся, он подумал, Верховный Господь приходит в разных ипостасях на землю. As Krishna, as Ram, as Vamandev, and so on. Как Кришна, Рама, Вамандев. And every time he has a personality who plays the role of his mother, all those personalities are present in Sachi. У каждой из этих ипостасей есть мама, и эти матери, они все присутствуют в Сачи. So he began to glorify her. You are the universal mother. You are Kaushalya. You are Yashoda. You are Aditi. And he was in so much ecstasy glorifying her that he fainted. И он стал громко прославлять маму Шачи. Он сказал, да ты вселенская мать, ты мать Господа изначальная, ты сама Кошалья, Адити, Яшода. И он так ее прославлял, что от восторга сам потерял сознание. So Advaita Charya would not let Satyamata touch his feet, but now he fainted. The devotee says, now is your chance, quickly. Он бы ни за что не позволил маме Шачи коснуться его ног. Но так как сейчас он лежал без сознания, то преданные подсказали, ты сейчас поскорее подходи к нему и коснись его стоп. So while he was unconscious, she came and took the dust from his feet on her head, and then Chaitanya Mahaprabhu gave prayam to her. Мама Шачи тут же последовала их совету, подбежала к его ногам, коснулась его стоп, и после этого Чайтанья Махапрабху наделил ее премой. So by this pastime, Advaita Acharya, the incarnation of Lord Shiva is giving us a very important teaching. И вот этой лилой, Адвайта Ачарьи, инкарнация Господа Шивы преподносит нам очень важный урок. Don't criticize the dear devotees of Krishna. What to speak of verbally, even in your mind. Не критикуйте дорогих преданных. If you want to attain transcendental. Что же говорить вслух? Даже в мыслях вы не должны плохо думать о близких преданных Кришне. The critical persons can never progress in spiritual life. Критиканы никогда не смогут совершать духовный прогресс. Jesus Christ said, why criticize your brother that he has a splinter, a small splinter in his eye, when you have a log of wood in your eye? Сам Иисус Христос говорил об этом, что в чужом глазу заметишь и соринку, в своем не замечаешь и бревна. Что это склонность человеческая, критиковать. Don't criticize those who are in the shelter and service of God. Поэтому будьте особенно бдительны, чтобы никогда ни в коем случае не задеть ни словами, ни действиями, ни даже в мыслях возвышенных преданных Господа. So the incarnation of Krishna in this Kali Yuga stayed in this world for 48 years. Now I'm going to tell the last teaching for today. Это повествование рассказал последний урок. Mahaprabhu was staying in Jagannath Puri in Orissa. Mahaprabhu жил в Джаганатхапури в Орисе. And one of his associates named Jagannanda went to Navadvip and he met with Advaita Charya and then he went to Vrindavan actually, but on the way he met Advaita Charya and he came back. Один из его приближенных спутников отправился во Вриндаван и на обратном пути повстречался с Адвайтой Ачарьей. So he said, when Jagannanda came back, he said, I met with Advaita Charya and he sent a poem. He taught me a poem and he wants me to recite this poem to you. И повстречавшись с Чайтаньей Махапрабху, он доложил, что по пути я видел Адвайту Ачарью, и он хотел, чтобы я пересказал тебе эту загадку в форме стиха. What's that poem? Махапрабху сказал, какую загадку? So Jagannanda said, Bolaka kahiya loka hai la chol. Bolake kahiya hati navi kai chol. The meaning is this: one madman is speaking to another madman. Bol means a mad person. Один безумец обращается к другому безумцу. And he's saying, there's no demand for rice in the marketplace any longer. И говорит, больше нет спроса на рис на рынке. When Chaitanya Mahaprabhu heard this poem, he became very serious. Когда Махапрабху услышал эту загадку, этот стих, он вдруг стал выглядеть очень сурово. And though there were several devotees there, no one could understand what the meaning was. И он так принял серьезный вид, и никто из присутствующих не мог понять суть этого стиха. But one devotee named Swarup Damodar, he realized something. Только Swarup Damodar, один из присутствующих, догадался о сути. So he said to Chaitanya Mahaprabhu, what is the meaning of this poem? Он догадался о смысле, но спросил вслух Чайтанью Махапрабху, в чем
О чем этот стих? Бабу said, oh, Advaita Acharya is like a great tantric Brahmin. Махапрабху ответил, Адвайта Ачарья подобен великому тантрику Брахману. The tantric Brahmin priest knows the art how to they can take sand and make it into the form of a god and then invite the Supreme Lord to enter into that form, then they do a worship and then they send the form away and destroy the form. Он сказал, что опытный тантрик Брахман может из песка слепить божество, потом мантрами, молитвами призвать Господа проявиться в этом божестве, почтить его, провести пуджу и потом отослать Господа, отозвать его обратно и рассыпать песок повсюду. То есть so Chaitanya Mahaprabhu said, Advaita Acharya is so qualified, so mystical. He is such a tantric brahmana that he can call a deity and send it away. So his words are so deep, I cannot understand them. Махапрабху так отмахнулся от вопроса. Он сказал, Адвайта Ачарья такой, как великий тантрик брахман. Он способен даже призвать Господа и снова отозвать его. И поэтому кто поймет его возвышенные слова? In this way, Chaitanya Mahaprabhu answered the question and didn't answer the question. То есть он одновременно этими словами и ответил на вопрос Сварупа Дамодара и вроде бы как не ответил, как отвел тему. It means, the poem means this. One madman is speaking to another, that means, Advaita Acharya, I became mad with love for Krishna, and you are also mad with love for Krishna. То есть суть этого стиха в том, что Адвайта Ачарья говорит, я один безумец, я просто уже миллион любовью к Кришне. And this love you have spread everywhere. И эту любовь к Кришне ты распространил повсюду уже. So there's no demand for it. Больше нет спроса на эту любовь. So you should close your shop. То есть закрывай уже. If someone has a store selling rice in the market, but no one is buying, then they can close their shop and go home. Закрывай свой магазин, потому что уже спроса ты исполнил свою миссию, ты раздал эту любовь всем, уже больше нет спроса на нее. So in other words, just as at the beginning of the avatar of Krishna, Chaitanya Mahaprabhu, Advaita Acharya called him to this world. So at the end, by this poem, he gave him the indication. Now you should become unmanifest again and return to Goloka Vrindavan. Изначально он сам Адвайта Ачарья призвал Чайтанья Махапрабху Кришну в этот мир, а теперь вот этой загадкой он отзывает его, отсылает его вернуться обратно в духовный мир. Говорит, все, твоя миссия тут исполнена. So one may say, God is all powerful. Кто-то может сказать, но Господь же всемогущий. When his avatar does avatar and appears in this world, how can you say that someone calls him and makes him appear and then someone sends him back again? If he's all powerful, why? Он же всемогущий и независимый. То есть как, почему вы считаете, что кто-то может его вынудить прийти, а потом уйти? So the teaching is this. Урок тут следующий. See, Krishna said, Ама бхакта преми банди аче, ридея битаре, яха яха нетра паре, декае амаре. My devotees have bound my heart with the ropes of love. Кришна объясняет сам. Он говорит, мои преданные связали мое сердце веревкой любви. So even though God is all powerful, несмотря на то, что Господь всемогущий, He is controlled by the love of His devotees. Он полностью пленен любовью своих преданных. If someone has love, he becomes submissive to them and he wants to be their servant. Если кто-то искренне его любит, Господь подчиняется такой личности и сам хочет служить. So, don't think that God is like a dictator telling everyone what to do. Уберите вот эту концепцию из головы, что Господь он диктатор, он хочет командовать всеми. Krishna is very soft and sweet and very humble. Кришна очень сладкий, он очень мягкий, он очень чуткий, скромный. And even though he likes to be served by his devotees, he likes to be pampered by his devotees. Да, ему нравится, когда его преданные балуют его и выражают свою любовь. But he likes it because it makes the devotees happy. Он любит это, потому что это доставляет радость им самим, так выражать любовь. And he wants to serve his devotees. И он хочет таких близких отношений, чтобы у него в свою очередь, в его очередь тоже была возможность. So by this pastime, Advaita Acharya has taught us about the very submissive and loving nature of God. И вот эта лила Адвайта Ачарья преподнес нам такой урок о Господе, насколько Господь скромный и сладкий, и отзывчивый к своим преданным. So Advaita Acharya lived in this world from 1434 for 125 years and then he disappeared. Адвайта Ачарья прожил на этой земле 125 лет. После этого он ушел. And he was very famous for being like a lion in the kirtan. И он был славился тем, что он был подобен льву во время. He used to roar, hey-ball, hey-ball. Рычал во
во время Гертона. In such a, everyone was deafened by his roaring. Оглушающий рычал, что другие глохли, кто рядом стоял. And he used to dance all night, the whole night, until the sun was rising in the morning. В возрасте мог всю ночь напролет плясать до восхода солнца. So now we want to celebrate the glories of Advaita Acharya by dancing all night. В честь его. Well, at least for some time. Всю ночь напролет будем плясать с вами. Сиадвейта Чарья ки, дай добрый мананде, хари хари бол.